Входим в коридор. В коридоре большой зеркальный шкаф. Вот такой шкаф. Вот. Здесь у нас вход в спальню. Двухспальная кровать. Столик, комод. Тут еще вещи у людей не вывезены личные. Нет. Вот столичка. Далее по коридору. Слева у нас еще одна комната. Комната изолированная. Тут тоже вещи. Вот. Диванчик. Диванчик раскладывается. Панорамное окно. Панорамные окна. Стеночка, телевизор рабочий. Все, телевизоры, это все остается, за исключением вот ноутбуков, телефонов, личных вещей. Кухня. Кухня. Газовая плита, духовка, микроволновка, все есть. Да. Диван тоже На кухне диванчик тоже раскладывается. Большой стол. 6. И санузел. Ванна полноценная.